дорога. Иду вперед, спотыкаясь, шаг за шагом все ближе к чему-то. Что там дальше? Признаюсь, я не знаю, но каждое утро мне везет. Просыпаюсь. Значит, не отходя от маршрута, должен выжить. Пытаюсь не запачкать собой части грунта. Иду вперед. Ежедневно на пути попадаются люди. Одни смотрят надменно, у других счастье, радость на блюде. Кто-то рядом, шагая, вдруг сворачивает на путь лучший. Я иду, понимая, одиночество — главный попутчик.